Привіт, Лучанка. А, У мене тебе пропозиція маленька. Ага. Так от. Дай мені пальчик. Ось так. Опа. Так, клади руку. Тепер це сюди. Так. Опа, 53. А чому так мало? Ну, не знаю, так мій детектор показує. Детектор, детектор. до тебе до психолога сходити потрібно. Ні, чого буде. ну чого одразу до психолога. Ну, Олено, ну скажіть, йому, що його детектор не правий. Ні, ну а чого одразу не правий? Ось дивись, він показує 51. От тепер 48. Ти твій показник падає. Це означає, що ти не І Не образилась. треба на мене кричати. Ну а як мені без детектора знати, хто і як мій кращий друг. Ну, скажи мені, от як? я с тобой не разговариваю. Давайте немножко внесу ясность. Одно из прекраснейших чувств, которые мы можем испытывать, это дружба. Друг – это тот, кто всегда нас поймет, всегда поддержит и всегда может быть рядом. Но, к сожалению, в сегодняшнем мире ценность дружбы утратила свою ценность. Сегодня у каждого по 200, 300 и так далее друзей в социальных сетях, которые не несут никаких обязательств и не нужно никаких Особых предлагать усилий, чтобы иметь этих друзей. Правда ведь? Но настоящий друг и настоящая дружба – это нечто другое. Ну, э, кто такой справедливый друг, как его в Очень хороший вопрос. Давайте мы немножко разберем, какой же должен быть настоящий друг. Ну, во-первых, это должен быть честный человек. Потому что другу нужно доверять. Правда? Второе – это должен быть преданный человек. А преданность – это не нелегкий, нелегкий труд. Это есть, нужно, один нужно работать, и нужно служить. Следующий шаг – это юмор. Это как украшение для дружбы. С юмором всегда веселее. Далее – прощение. Это дар, дар, который нужно уметь проявлять, нужно уметь прощать и уметь, уметь просить прощения. Дальше друг, друг должен быть надежным. Для того, чтобы можно было человеку доверять и можно было на него положиться, это нелегко. И этот дар нужно беречь. Далее поддержка. Поддержка – это, в принципе, то, для чего нужна дружба. Для чего нужен друг. Он всегда поддержит в трудную минуту. Умение выслушать – еще одно из качеств, которые должен иметь друг. Потому что, когда говорят оба, это ли что будет понятно. А, также забота. Другу не только приятно провести время, не только приятно поиграть, но и нужно проявлять заботу в трудную минуту и когда есть с кем поделить радость. Еще один шаг – это принятие недостатков нужно всегда помнить, что как вы, так и ваш друг наполовину состоит из плюсов, а наполовину из минусов. И нужно уметь эти минусы принимать. И последнее – это уважение. Уважение – это залог настоящей дружбы. А сколько же всего кращих друзей в моей будет? А вот давайте мы разберем. Если мы разобрали качество друзей, если нужно столько всего проявлять, как вы думаете, может быть много, друж... может быть много друзей? Найкращих, мабуть, нет. Для того, чтобы дружба развивалась, нужно, во-первых, проводить, вместе проводить время. И времени много. Нужно общаться, делиться радостями, печалями, поддерживать, заботиться друг о друге. Дальше нужно ум уметь доверять и проявлять это доверие. И последнее, немаловажный, фаш, немаловажный шаг, это гостеприимство. Нужно приглашать друга в гости и быть гостеприимным. То, -то есть, друзей достаточно мало. як а как найти справедливого друга? Очень хороший вопрос. Ну, во-первых, нужно иметь большое желание. Желание найти этого друга. Это желание должно вытекать в цель. Каким должен быть друг? И для того, чтобы найти друга, нужно самому стать хорошим другом. Ну, Даник, знайдешь ты себе справжнего друга? Звичайно, найду. И вы решите вы с ним на природу в хит хм. Круто. І ви там загубитесь. Оце печально. Так. А твій друг не бачить нашої наступної рубрики і не знає, як готувати їжу на природі. Що ти будеш робити? Хм. Тоді я замість нього подивлюсь нашу наступну рубрику і нагодую його. Першим ділом ти должен представити меню. Составлять меню потрібно по такой схеме. з утра. Каша, в обед сухой перекус, чтобы меньше времени заняло приготовление. И вечером суп, ну, желательно, чтобы жидкое поесть на ночь. Каждый прием пищи тщательно продумывай до мелочей, чтобы не было таких ситуаций, когда хлеба вдруг не хватило или же мало сварили. Чтобы сварить кашу на 7 человек, там вот у вас идет 7 человек группа. Да, нужно, исходя из того, что 100 грамм сухого продукта кормит одного человека, теперь нужно на каждый прием пищи тебе составить раскладку продуктов, чтобы ты не нес лишнего и чтобы не получилось такого, тебе что тебе что-то не хватило. Например, с утра у нас будет гречневая каша. В обед будут бутерброды там, с маслом, с паштетом каким-то. И вечером будет у нас рисовый суп, допустим. Так? Значит, берем утро, у нас гречневая каша. 7 человек идет, да, мы уже раньше говорили. Значит, нам нужно 700 грамм крупы, 50 грамм где-то приблизительно масла сливочного положить. Икру, например, кабачковую можно придумать как гарниру. Вот. Дальше чай и печенье. Где-то по грамм 50 печенья на человека, на один прием пищи. Берешь обед, у тебя перекус, бутерброды, значит нужен хлеб. Желательно побольше хлеба, там берешь буханки две, дальше и рассчитываешь, чем ты будешь этот хлеб намазывать, Там, или же масло, или же какой-то паштет, или же майонез, или сыр. На ужин нужно уже что-то жидкое тебе употребить, то варится супчик. Первым делом картошка. Да? Желательно сырую картошку не брать. Лучше взять там грамм 200 вот этого пюре быстро разводимого. На суп где-то приблизительно 200 грамм крупы на 7 человек. Там котелочек где-то 6-литровый максимум. Больше не нужно. Зажариваешь дома в подсолнечном масле лук с морковкой. Хорошо это обильно соли, чтобы оно не портилось. Вот соль, она препятствует брожению. И упаковываешь в какую-то пластиковую тару. Ну, например, бутылки из-под сока, вот эти, с широким горлышком, очень идеально подходят. Сел себе две ложки, выдавил, размешал, уже все готово. Как вообще правильно транспортировать сливочное масло в рюкзаке? Ну, самый простой и легкий способ – это масло упаковать в пластиковый контейнер с плотной крышкой. Дальше насчет крупы. Ты можешь эту, опять же, заблаговременно еще дома взять эту крупу и упаковать ее в ту же пластиковую бутылку. Стекло, запомни раз и навсегда, стекло в поход мы не берем никогда. Если ты захотел там кабачковую икру, лучше найди в мягкой упаковке. Сейчас, слава богу, есть, можно. Или же в жестяной банке. Жестяные банки мы берем, они очень легко утилизируются. В общем, тебе нужно первым делом меню сложить, потом раскладку продуктов по отдельному приему пищи. Еще очень важно согласовать с маршрутом движения вашим. Если там в этот день вам предстоит там сложный подъем, еще затяжной, вы где-то выбираетесь на вершину горы, то лучше придумывать с утра там какую-то калорийную пищу больше, которая дает много энергии вам. Меню, продукты ты разложил дальше, их нужно купить и раздать каждому приблизительно одинаковый вес.